Как ни странно, голубенок живый второй день. Я уже посмотрел, пошел за камерой. Я сначала сейчас им сыпнул, ну показать это вам. Этого сейчас убираю. Брошу под ястреба, что-то у него с глазом желтый. Возможно, это сальмонеллез такой ходит. Желтого бросим под ястреба. Так, где малый? В общем, 2 дня крыса не берет голубенка. Вот наша малышка наша. Желтого буду убирать сегодня. Ну, может, кто-нибудь скажет, у кого такое встречалось. Ну, у моих голубей такое встречалось. Вот это на глазу. Я таких голубей. Можно, конечно, лечить. Есть капли глазные. Левомицетин. Есть взрослый левомицетин глазной. Есть детский. Я как-то лечил, но сейчас ценности в голубях нет. Это голубь, видите, величко. Вот видите, у него глаз. Так он живой, все, ну что-то с глазиком. Никак он кушает, аппетит хороший, все. Видите, величкин голубь желтый. Это по богучарам. Сегодня мы его намажем с Володей и выпустим под ястреба. Ястреб, кстати, очень хорошо берет голубей. Таких как бы желтых, красных. В первую очередь, если гнать голубей, это я знаю по Москве. В Москве я гонял голубей. У меня были желтые, красные пермяки и чайки. В первую очередь, когда в стае летают голуби, хищник идет на желтых и красных голубей. С чем это связано, я не знаю, но замечания такие есть. Вот малышка покушала. Второй день она живет, и крыса не приходит, ее не кушает. Ну, такие истории выдаются в нашей повседневной жизни каждый день. Сколько мне переело взрослых, и вот второй день, вы видите, не заходит, малышка кушает. Гнездюк у нее уже практически летает, в 4 раза больше. Она по очень хорошим голубям у меня. Первая пара, которая у меня вот описание есть описание, есть ролик для начинающих голубеводов. Я там показываю бурый голубь Саша, и моя голубка такая темная голубка, оба белохвостых. Ну, в общем, живет, пока живет. По ней будем смотреть, если крыса на этом или нет. Ну, она остается жить. Желтого сейчас поймаем и выбросим. Все, желтый пойман. Выбросим сегодня его под ястреба. Да. Сейчас дам в сарае. Всем доброго дня. Сегодня хочу показать, как я делаю народное средство от глистов для птицы. Значит, мне давно, ну как давно, в том году советовал Саша Александр Славко из Кременчуга давать вот это тыквенные косточки и тыкву голубям. Ну, они как давать? Вот, я думал, все как давать. Но потом я пришел к такому способу, как давать. Можно и голубям, можно курицам. Значит, и как раз я хочу показать свою, помните, смеялись над моей вот это, я когда-то конструировал своими руками. Ну, не то, что я конструировал, это все с интернета. Ну, у меня такая получилась. Тогда с меня смеялись. Может, и сейчас посмеются. Но я тогда из болгарки сделал зернодробилку. Ну, сказали, мол, зачем ты там, я там набивал это. Действительно, когда я
я набивал там дыры, а тут такая скорость, что дыр не надо. Там может быть сплошное отверстие. Что я и сделал? Я потом прорубал и все. И теперь она у меня служит не только зернодробилкой, а и овощерезкой. И овощерезкой. Вроде бы так называют. Да, овощерезкой. И вот получается очень хорошая у меня такая смесь, которую можно давать. Ну, я сейчас даю курам. Ну, а можно давать и голубям. Почему? Потому что желательно, чтобы были косточки. У меня первый раз было с косточками, а тыква идет такая, знаете, тыква есть такие. Тыквы бывают разные. Бывают круглые, а бывают такие продолговатые. Вот первый раз у меня было с косточками. Продолговатыми, где-то тут эти косточки и были. В общем, туда идет косточки, мякоть, ну, все остальное я там пеку для себя, для мамы. А вот это делаю такую, значит, пшеница вместе с этими, с отходами от тыквы. Добавляю сюда. Так, получаем такую смесь. Готовим палочку такую, которой мы будем тут. Вот палочку приготовили. Так, ну и что? Как бы мне снимать и показывать. Тут же ж надо так. Ну, постараюсь и снять и показать. Так, одному неудобно. Не, одному не получится. Сейчас я, наверное, камеру установлю. Так, секунду. Ну что, вроде бы запись пошла, да, пошла. Значит, поехали. Значит, что я делаю? Видно. Засыпаем, включаем. Поехали. Так, от вибрации упала. Это самое, ну ничего. Эти доедят, как их зовут. Голубы доедят. Так, посмотрим, что получилось. Видите, как надо мной смеялись, оно как бы раньше все куда-то вылетало. А сейчас, видите, ничего никуда не вылетает. Эта конструкция у меня уже отработала, ну, вы сами знаете, сколько. И работает как часы. Значит, смотрите, и тут оно особо ничего никуда. Хотя там Вася с меня смеялся, говорит, рожденный голубятником ничего не может. Ну, смотрите, видите, практически ничего раньше выпадало. Сейчас я так все как бы подрасчитал. Ну, как подрасчитал, так. Все на уровне голубятника. Так, значит, смотрите, что у нас получилось. Так, вот у нас получилось, смотрите, такая масса. Такая масса, видите? Вот, вроде бы хорошо, если бы еще была кукурузка. Но оно получилось вот такая, видите? Все перемололо, смотрите. И так она получилась влажненький такой комбикорм. Ну, может, значит, вот тут я все прорубал, видите? Вот это самое, если там заметно. Раньше были дырочки, но сказали, там скорость такая, что нафиг тебе те дырочки. И все, ну так, когда я чисто зерно, я не чищу. А когда вот это я немножко так почищаю, чтобы там не оставалось. Потому что оно потом засохнет. Немножко почищаю руками остатки. Остатки этого самого. Ну, потому что. Ну, хотя можно это и не делать. Ну, я так как бы чуть-чуть так пройдусь, потому что оно может засохнуть. Ну, хотя тут ничего, практически, видите, ничего не высыпалось. Сколько тут жменька. Я почистил, так можно сказать. И все, смотрите, какая хорошая получилась смесь. Пшеница и эта кашка. Ну, в смысле, отходы от каши. Вот это мне посоветовал Александр. Очень оно, говорят, помогает от глистов. Ну, помогает, не помогает, но я думаю, что, по крайней мере, вреда оно не сделает. Сейчас пойду
поставлю голубям. Голуби там чуть поклюют они, ну, с охотки как бы, с охотки клюют. Потом курочкам ставлю. И вот это такое народное средство, глистогонное. Лучше, конечно, если вы возьмете тыквенные семечки и так сделаете. Вот так вот, таким образом. Это очень как бы и полезно, и дешево. Ну, я это делаю почему? Потому что, можно сказать, из говна, из отходов. Те отходы можно было отдать кролице, кролица их ест. Но я делаю вот это курам и голубям. Видите, какая масса хорошая получилась. Так что с меня смеялись вот с этой зернодробилки. Она у меня служит не только зернодробилкой, но и овощерезкой. Отличная вещь. Вставлено 3 ножа. Ну, вы помните мой репортаж. Многие с него смеялись. Вот она прослужила, еще служит и служит мне. Я болгаркой, ну, никогда почти не пользовался, она у меня валялась. А сейчас я пользуюсь, ну, все, видите, она какая у меня. Значит, ну, видно, что пользуюсь. Служит и служит. Никуда ничего не высыпается, никуда ничего не это. Поначалу, помните, все высыпалось, все это было, конечно, смешно. А сейчас она очень себя хорошо зарекомендовала. Так что смотрите канал, будет интересно, буду кое-что рассказывать со своей жизни. Ко всем с уважением. Ну вот иду к Володе выбрасывать желтого голуба. Ну и так возле пруда желтого голуба покажу. Ну и возле пруда, это пруд села Кудряшовки, называется Пупиково. Вода разлилась, грязная, конечно, тут вода. Но летом сюда можно приходить отдохнуть. Пейзажи тут красивые. Хотя многие говорят, нельзя здесь купаться. Ну почему? Потому что тут утки плавают, гуси. Ну здесь плавает детвора. Как-то у нас народ не сильно боится. А может просто не ценят так как бы здоровье, собственную жизнь. Купаются во всех водоемах, где можно, идти нельзя. Хотя тут никто не говорит, что нельзя купаться, но по идее тут, конечно, купаться нельзя. Ну, я купаюсь, внучка купается. Тут ряски будет много. Баркин сюда ездит ряску собирать. А я вот, Володя тут совсем недалеко от меня живет. Я уже просто наши места вам сниму. Красивые места. Села Кудряшовки. Сейчас видео мало, полетов мало. Но многие меня еще смотрят не ради голубей, а ради природы, ради дачи. Так что я снимаю это для тех, кто любит просто нашу природу востока Украины. Красиво здесь будет, полное озеро. Почему оно называется Пупиково? Ну, скорее всего, что его можно было пройти по пуп. Ну, конечно, оно поглубже, может по шею. Вот какие гуси хорошие пасутся. Для гусей вода это главное. Вот так отсюда еще такой ракурс сниму. Озерцо небольшое, но раз есть у него название, оно есть, наверное, на спутнике. Яндекс спутник или там другой такой ресурс. В Кудряшовке, вот оно совсем недалеко от меня. Приезжайте к нам в гости летом, тут можно посидеть. Хотя на водной лучше, красивее, но здесь как бы по месту. Идем к Володе в гости. Мазать этого желтого, потому что глазик у него, глазик болит, да и вообще он, наверное, один. Это у меня очень много поело. Как же крыса поела голубей. Вот гуси у нас пасутся так свободно, цесарки ходят, есть дикие утки. Не надо, дикие утки. Дикие утки сейчас, наверное, на гнездах сидят. Так, идем к Володе в гости.
Ага, ага, давайте, давайте. Угу, угу. Угу. Я вас не трогаю. Володя совсем недалеко от меня живет. 300 метров, может и того меньше. Сейчас намажут, отнесет. Голубка летного хорошо, он так, он тихенький. Ну что-то Володиная машина должна быть здесь. Кое-какие голуби у него то ли прилетели. А, не, он оставлял немножко голубей. Володя! Какой в лесу запах. Вот захожу в лес. Володька там обедал. Решил сам пройтись по лесу. То место посмотреть, вот где я того ловил. И прогуляться. Запах в лесу. Оно сегодня с утра был дождь. И такое, ну, запах хвойного леса. Птицы поют, красота какая. Ну и заодно так полажу, посмотрю, может где-то. Мы очень много кидаем сейчас голубей. Каждый день почти выпускаем по одному. Намазываем. Ну, фурадан уже, как бы, концентрация не та. Мы просто бутылочку помыли. И вот это вот, ну, уже как бы фурадан не той концентрации. Но все равно, я думаю, хорошее средство такое. Похожу тут, поброжу, поснимаю для вас наш лес. Валера желтая вода любит нашу природу, да и не только он. Ах, запах какой. Ну а я поищу следы голубей, так что он много у нас забирает. Ну или вернее забирать не. Ну голуби не приходят, мы выкидываем голубей, они к нам не возвращаются. Может они прибиваются у кого-то там, где-то там. На сараях с курами живут. Ну я решил погулять. Снять немножко наш лес, подышать воздухом. Ну и заодно этого заместим. Это, кстати, голуби кровя Володи Богучарова с Запорожья. Уже хозяин покойный. Это когда-то мне Стас Петрович Волк передавал на полигон 2 красных голубей. Я их забраковал, отдал Виктору Величко. И Виктор Величко развел целую популяцию желтых и красных. Он их называет декоративными. Ну, почему декоративными? Потому что они особо у него не летают. Он делает отбор по желтизне, по белизне клюва. Он делает отбор по масти. Ну, раз делает отбор по масти, так значит и называет их декоративные голуби. Потому что он не на летные качества делает акцент. Так. Смотрите, какие красивые у нас места. Лес у нас чистится тут. Лесники работают. Ну, а ястреб... Лесники работают, а ястреб ждет голубей. Ну, мы ему намазываем их и относим. Сейчас как раз хорошая пара. Вот где-то в этом месте тогда мы нашли этого Яшу. А, кстати, а вот и перышки какие-то. Странно, что ж это за перышки? Ну-ка, ну-ка. Интересно мне. Странное перо. Это не перо даже. Что ж это такое, а? Это как пух какой-то. Странно. Не, это, наверное, что-то тут было. Какое-то животное. Что-то было закапано. Что-то съело, да? Это как пух какой-то. Это не перо, это пух. Наверное, что-то тут непонятно, что было, но я не охотник. А, вот перо. Ха-ха. Смотрите, о, вот я нашел. Смотрите, это тут перья. Вот, видите, недавно была трапеза. Ну, значит, я в то место пришел. Видите, тут он кушал его.
белого голубка. Недавно мы белого выбрасывали. Помните? Возможно, это он. Но видите, он есть. Ну, в смысле, он. Голубь. Первого голуба есть, а пера ястреба нет. А тут он его... А он даже, смотрите, вот как он барбос. Он не сидел на этом. Видите, где он его ел? Вот здесь он его ел. Ага. Будем знать. Видите? Он даже, сволочь, не опустился на землю. Вот сюда присоединился. И тут кушал. Ага, теперь становится ясно. Если, допустим, это и это, не может ли это быть... Это, что ж это такое? Вот я не пойму. Это какой-то... Что ж это такое? Ну как... Шерсть какая-то. И перо голуба тут. Видите, перышки голубка. Ну, их ветром, скорее всего, сюда принесло. А что это за пух такой непонятный? Так, ну хорошо, я это место сейчас хорошо мне надо обследовать. Почему? Потому что он мог... Вы помните, он тогда немножко отлетел от того места и сдох. Смотрите, вот еще перо. Ой, ё-моё, да, это место его охоты. Вот еще пера, смотрите, сколько много. Даже место не его охоты, а место его... Тут он их кушает. Тут он их кушает. Недалеко от Володи. Угу, да. Да, вот в этом месте он их кушает. Как раз я к нему и пришел. В это место. Возможно, это старый тот ястреб, которого мы уже... Яша. А возможно, нет. Ну, видите, как недалеко. Вот эти дома, вон они виднеются. Дома. Ну, сколько я тут прошел? Ну, 100-150 метров. И вот нашел место трапезы. Видите, он прямо кушает голуба. Молодец, хмырек. Умный. Он нашел такую площадочку, видите? И на этой площадочке тут их кушает. И видит всех. То, если к нему приближается, он его хватает и переносит в другое место. Ну, значит, туда я тебя... Он, еще одна куча, ё-моё, еще одну кучу вижу. Пера. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сколько ж он, сволочь, тут пожрал. Смотрите. Еще один голубь. Видите? Еще один голубь. Ёп. Перный балет, сука. Гляньте, пшеница лежит. Накормленного голуба сожрал. И видите, я не вижу, чтобы были перья мазанные фураданом. Да, вот это его лежбище. Тут он их жрет, сука. Угу, хорошо, я прогулялся. Угу. Так. Как минимум нашел 2 участка. 2 голубей он тут сажал. Видите? Одного, второго. Тут на этой площадочке он Володиных голубей жрет. Ну, значит, сейчас мы красного выпустим. Желтого, вернее, выпустим. В его столовой. Пока вместе тут это, он должен... Раз это его столовая. Еще перо. Смотрите, 3-я куча. 3-я куча пера. Смотрите, 3-я. Вот куда он все их таскает. 3-я куча пера. 3 голубей съел. Это так. Я далеко не хожу. 3 кучки нашел. Так, ну что, брат лихой. Я тебя бросаю, потом приду, твою кучку буду искать. Судьба тебе выпала такая. Не очень хорошая. Ну ты заболел. Кем-то надо жертвовать. Ну-ка ты хоть кольцованный у нас посмотрю. Да, Величко кольца ставит. У него вон спецсталевское кольцо. Спецсталевское кольцо. Ну что? Давай, браток, лети. Куда, правда, тебе тут лететь, не знаю. Ну давай, найдешь. Ага.
Молодец. Все здесь. Его столовая села. Шо, долго тут тебе сидеть? Ничего, все равно, что будешь это. Я как на просеке кидал, так вообще интересно. Кину на просеке, не успею камеру включить, или там это. Он его бабах брал. Ну сейчас тут, конечно, он его не увидел. Но там, когда я на просеке кидал, это вообще было интересно. Ага. Ну этот такой хищник. Он все, сука, видит. Это его жизнь. Ну такие подарки мы тебе будем носить сейчас именно в периоды несдавания. Голубей много, никому они нафиг не нужны. Всех сейчас и так было много, еще сейчас голубята пойдут. Ну все, прощай. Желтый. Ага, не чешись, чешется. О, надо обождать, он сейчас еще может это. Кто там начухать, Володя говорит, да ты больше мажь. Не, больше мазать нельзя. Чуть побольше помажешь, он сразу сдохнет, голубь. Только капельку на затылок. То видели, там что-то чесался. А почему чесался? Она такая, он начинается чухаться. Видите, вот так больше помажь, он там что-то хоп-хоп. Она, этот фурадан, он даже так, он что-то токсичен, что он как бы, как кислота практически. Вот если он на руку попадет, то сразу начинает жжение быть. Он такой как бы агрессивная среда. Агрессивная и токсичная. Так что много не мажьте, только на затылок капля. Если по свеженькому, то должно помогать. Блондин так однажды намазал, тоже побольше, пожирнее, ему первую партию дал. Не успел уйти, он шлеп и упал. Снег. Так, ну что, еще поброжу здесь. 3 кучи я нашел. 3 кучи нашел. Как раз ему в столовую принес. Видите, как хорошо ястребы. Не надо ходить. Не надо искать. Ему все приносят домой. Кушай, дорогой наш, кушай. Нам не жалко. Так, ну все, репортаж на этом пока заканчиваю. Лес наш красавец. Весенний запах. Настроение чудовое. Вот только с ястребами нам бы справиться. Ну, хотя с ними никогда не справиться. Но брака хватает. Мы будем ему подбрасывать еду. Хотя нам с ним, я вижу, не справиться. Но опускать руки не будем. Чего и вам желаю. Уже хорошо, когда если есть команда, 3, 5, 10 человек, клуб этим занимается. А в одиночку, конечно, трудно с ним бороться. Но мы в Рубежном боремся не в одиночку. Ну, чего и вам желаю. Видите, чистится у нас тут все. Лес почищен хорошо. Приятно гулять в таком лесу. Только выключил камеру. 4-е место. Смотрите, это свежак. Очень свежее. Гляньте. Это он только-только съел. Сука. Гляньте, видите? Там если это, вот. Только-только сожрал. Только-только сожрал. Да. Что ж это было? Почтаря. Это был почтарь, я думаю, какой-то. Видите, 4-е место. Еперный балет. Хоть камеру не выключай. Видите, 4-е место. Сколько он голубей, сука, у Володьки тут пожрал. Да, почтарей он щелкает и щелкает. У него щелкает и щелкает. У него почтари открытые. Говорю, закрой почтарей и давай выпускать только намазанных. Ну, он так не делает. Тут это почтарьку он съел.
4 место. Свежайшее. Буквально это он съел, ну, не знаю, вчера, наверное. Вот сволочь. Четыре места нашел по пути домой. Вот давнешнее место какое-то. Вот видите, это давно он тут жрал. 5 место вот. Это давно было съедено. Видите, вот. Тут мало перышек. 5 место. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, если вот он берет, надо идти сюда. Завтра или вечером. Это костомаха. Откуда-то взялась кость. Странно. Откуда здесь кости? Эх. Вот еще одно местечко нашел, видели? Свежачок. Сейчас пора березового сока. Я поставил бутыль. Это прошлый год я так ставил. В трубочках. Это еще прошлогодние мои. Я в трубках ставил. А в этом году я чуть по-другому поставил. Ну, уже набрал в этом году литра 3-4 сока. Для Кирочки. Для бабушки. Ага, это не моя бутылочка. Это чья-то бутылочка под сок. Ну, пусть собирается. Чужое мы брать не будем. А на мои чуть подальше. Покажу вам свои. Вон мои стоят. Я только что набрал. Я ехал на машине, взял. А уже видите, хоть только что, смотрите, буквально я вот полчаса, ну час назад, а уже накапало вон. Стакан как минимум накапало. Березовый сок. Сейчас я проверю, как капает бутылочку или нет. Она иногда вроде бы в бутылочку. Ага. А пока по капельке. А пока по капельке. По мелкой. О, а тут упала. Тут упала бутылка. Ага, значит, тут сейчас мы тут ветром сдуло эту бутылочку. Хорошо, что шел. Ну сейчас меня так прижмем чем-нибудь. Чем-нибудь прижать надо, чтобы она не падала. Ветром ее сдуло. Вот вторая бутылочка моя. Так, и третья. Я 3 бутылочки поставил немножко. Вот это уже чуть-чуть набежало. Совсем капелька. Ну ничего, вот вечером я буду ехать часов 6. Уже наберется литра 2-3 уже наберется. Ну вот так вот у нас. Такие у нас места чудесные. В Кудряшовке показал вам лес. Показал, как сок собираю. Показал, как голуба выбросил. Это дикие яблони. Когда не было у меня кролями, я тут набирал. Но сейчас одна кролица, так что своих хватает, свои обрезки хватает. Ну все, пока на этом все. А что здесь происходит? В смысле? Чем ты занимаешься? То мне сказала Кирочка, что многие смотрят канал не ради голубей, а ради дачи. Я хотел узнать, чем ты тут занимаешься. Отрезаю айву. А его кушает кролица? Не знаю, даже не знаю. Ты бы ее так обрезал, чтобы проход был на это вот тут. Постараюсь. А зачем ты это вот тут там так вот это сделала деревья этими, как его зовут, веревками? Можешь рассказать? Какими веревками? Ну, веревками деревья. Раз это можешь рассказать? Опустила вниз А зачем? ветки, чтобы была большая плодоносность дерева. Расскажешь это людям или нет?
А? Не хочешь? Ну ладно, многие хотят увидеть. Ладно, занимайся. Сейчас я покажу, как у нас чеснок тут вырос. Это вообще. Это чеснок посажен. Вот видите, это так посажен чеснок. Это уже сделали эти накапельный полив. А вот это лук. Лук остался с того года. Ну, видите, перезимовал, и сейчас зелень мы едим, бесподобная. Ну, она так неприглядная, но когда ее выкопаешь, почистишь, хороший лук. Перезимовал, и сейчас мы очень с аппетитом его кушаем. И сейчас я хочу показать вам самое интересное, что у меня есть на даче. Смотрите, вот это чеснок с самосевом. Смотрите, сколько чеснока. Ё-моё, что с ним делать? Может, кто-то подскажет, что можно сделать с чеснока, когда он вот так вот такой плантацией целой вырос. Вон сколько его. Все чеснок самосевом. Он такой лучок хороший. Это, наверное, батон прошлогодний. Вот этот уже перезимовал. Сейчас смотрите, какая зелень классная. Столько мяса, сала нет, сколько лука и чеснока. Что-то в тепличке посадила. Ну, не тепличка, а, скажем так, парничок. Парничок. А, вот что тут посажено. Рассада. Рассада, парнички. Тут, мабуть, редис. Что-то тоже посажено. Тут надо полить, мабуть.